А остальные планеты круглые? Никто не знает. Ну вы же как-то узнали, что Земля плоская. Ну, это же видно. По ней текут реки по плоской земле. Но я знаю, что Луна не вертится вокруг Земли за счет притяжения, потому что притяжения нет. Нет всемирного притяжения. Луна никаким образом к Земле не притягивается. Она закреплена где-то одним и тем же боком. В мире нет ни одного действующего макета, ни одной действующей вот этой системы солнечной нашей, планетарной. Почему? Потому что ее невозможно создать.